Всем привет, ребят! Значит, ситуация такая. В всех модельных рядах 2019 года у вас Патриот обнаружится такая проблемка. Обнаружится проблемка сверчок в панели. Большое количество сервисов не знает, как исправиться с этой проблемой. Есть на YouTube человек, не помню кто, он нашел эту проблему, что оказалось простым, элементарным незнанием, либо неподгонкой запчастей на УАЗ Патриот. Значит, ситуация в чем? Под панелью, в панель выходит не отлив, а отлив кондиционера. Этот отлив кондиционера, прозрачная трубка размером 12М12М14, попадает на коробку. Вот здесь. Здесь коробка, колокол коробки. Значит, он упирается в нее, и при движении хаотичности коробки и раздатки происходит скрип. Я попробую вам показать такой скрип, если получится. Не знаю, слышно, не слышно, но такое ощущение, что кусок резинки просто трется непосредственно входящее в моторное отделение и в салон. Значит, большое количество сервиса очень относится скептически, касающийся того, что это же УАЗ, что вы хотите. Но стоимость этого автомобиля, скажем так, мало относится к тому параметру корыт, которая стоит, скажем так, стоимость эквивалентна $1000, за которое можно просто закрыть глаза и сказать скрип, ну и черт с ним, этот скрип. Значит, в многих сервисах ребята очень похабно относятся к новым автомобилям. Этим я недавно встретился. У нас в Беларуси есть Парад Авто, такой сервис официально продает в городе Минске. Не Киселева, не помню, адрес 38. Значит, я у них вот как раз был вчера, и видя, как они, закручивая саморезы и ломая пластик, при том, что как и работал, так и бросил, и потом также клиенту отдает. То есть открываешь двери, там колпачок лежит отдельно, который должен быть на гаечке защелкнут. Саморез прокрученный через два пластика, закрученный в ноль, и пластик гуляет, потом начинаются дополнительные скрипы. Значит, суть вернемся к тому, что почему у нас скрип панели. При движении малых оборотов, либо трогании, либо при движении на педаль, когда акселератор вы нажимаете. Значит, есть проблема, мы ее сейчас можем устранить. Значит, я уже немножко чуть-чуть тут подкрутил. Значит, мы берем защиту, вот эта, которая непосредственно стоит, так называемая грязевая, под коробкой. Она крепится на М8. Берем головку, к примеру, сейчас покажу. Вот такой вороток, или можно просто, грубо говоря, взять простую трещотку. Кому как удобно. Значит, мы берем головку на 8. Не забываем, что здесь, как говорится, у нас любят ребята закручивать саморезы или гаечки. Значит, идут здесь саморезов 3 самореза. Один здесь, потом гаечка, на гаечку крепление. Потом здесь идет крепление на гаечку. Сбоку идет крепление тоже на саморезы. То есть саморезы, вот сейчас даже продемонстрирую. Я еще один не открутил, но сейчас покажу. То есть они легко откручиваются, потому что, сами понимаете, что
жестянкой саморез. Пардон, извиняюсь. Вот наблюдаю еще один скажем так, гаечка, болтик. Значит, происходит потом у нас ситуация такая. Зачем такие болты длинные, когда тут металла 0,3 в лучшем случае? Ну вот, есть, не знаю, будет видно, нет. Это болтики. Значит, всего получается, вы выкручиваете 5, скажем так, будем говорить, самореза, или 3 болтика и 2 самореза. Потом вы просто снимаете методом вот так и получаете вот такую защиту. Значит, дальше. Вот здесь вот кардан, непосредственно где кардан и колокол, находится трубка. Вы ее правой рукой или левой, кому как удобно, почувствуете сразу. Вот у меня она упирается прямо в ребро коробки. То есть мы просто обрезаем 2 сантиметра, вот, 2 или там 3, в зависимости от высоты. И она тогда уже не будет цеплять коробку непосредственно. То есть это первое. Вы избегаетесь нервного тика, который неприятный при движении, когда музыка тихо играет. Ну и меньше вам проблем будет сталкиваться с нашими дилерами, которые не очень охотно работают с нашими клиентами, ну или похабно относящихся к новым автомобилям. Поэтому всем спасибо. Если кому-то что-то не устроило, конечно, можете ставить лайки, мне без разницы. Мне интересно было просто ребятам помочь, потому что уже это не первый патриот именно 19-го модельного ряда, у которого такая же самая проблема. Поэтому всем спасибо. До свидания.